Мороз и солнце, день чудесный. Мы не стали дремать и поехали по Подмосковью. И дорога выходного дня нас привела в Солнечногорский район Московской области, поселок санаторием ЦИР. Мы здесь никогда раньше не были, попали совершенно случайно. Такая стояночка, она приютила наш автомобиль. И сейчас мы пойдем в усадьбу Середнякова. Усадьба Середнякова МЦИ, Спасская, 17-18 век, объект культурного наследия федерального значения. Сегодня 16 декабря 2018 года, повторю еще раз. И мы совершенно случайно, не загадывали, с вечера попали в усадьбу Середнякова, которая находится в Солнечногорском районе Московской области. Чем эта усадьба знаменита и известна? Усадьба связана с именем великого русского поэта Михаила Юрьевича Лермонтова. Каким образом? Наверное, 1800, где-то 20-й год и плюс лет 5-10. Эта усадьба принадлежала министру Столыпину, и Лермонтов это родственные связи с министром Столыпиным имел. И когда учился в университете и в пансионате при университете в Москве, то, по всей видимости, можно предположить, что в один из дней, в декабре, в январе, он тоже приезжал сюда на лошадях, на повозке и гостил в этой усадьбе. Чивкой Фирсановой, и поэтому станция, близ которой находится эта усадьба, и оставила вот это название — станция Фирсановская. Дом мы не попадем, хотя пользуется популярностью, то есть мы видели, что экскурсия. Сами ведь мы здесь были летом, как-то летом мы были, Лия, наша дочь, только 10 лет назад учила, получила права, и надо было куда-то ехать. И я говорю, как же так, сколько километров от нашего дома эта усадьба?
14 километров, а мы 11. сюда не приезжаем. Ну, по той дороге, по которой мы сегодня ехали, не очень-то хочется. Дорожки узенькие, движение есть, машины большие, разъехаться, то есть как-то некомфортно. Но сама усадьба стоит этого. И вот как скрипит снег под ногами. Это ты топаешь. Это я топаю, а если так вот размерно, По твердому пройди. скрип снега под ногами. Осталось только сплясать. Не будем, плясать не будем. Зима. Декабрь. 16 декабря. И вообще здесь здорово. Надо только собраться, приехать и погулять.